Всем привет! Привет. Установили нам сегодня первую дверь. Вот так вот она выглядит. Ксюша. Я снимала тебе. Угу. Андрей, убирай, а? Вообще отсюда вот это. Вот так она смотрится внутри. Заходи. Установили биде. Отойди, Ксюша. Еще не мыло. Стены я имею в виду. Нифига себе, как хорошо смывает. Всю воду потратила. Мам, нам, кстати, Вот сюда направляй, пожалуйста. такой низкий. Да, мам? Как полотенце еще. Ну, это самое, ведерко принеси. Мам, ты знаешь, куда я хочу поставить? Я знаю, куда я хочу. А я знаю, куда я хочу. Мгм. Ой, здесь вот сюда надо было унитаз поставить. Чтобы я на зарез поставил, телефон посидел, поставил. Завтра будем звонить по поводу потолка А вот потолок пойдет завтра. натяжной. Мы на детскую площадку собирались. Угу. Богдан, Что-то не так. потому что надо кран выключить. Ой, смотрите, уже такие технологии. Угу. Папа хочет, чтобы сюда добавить лампу. Так, ребятки, дайте мне поговорить, я снимаю видео. Ну, завтра буду мыть стены. Короче, наводить здесь порядок. Вот такая у нас красотища с окна. Мгм. Вот такая у нас красотища. С ванной комнаты все цветет. Ну что, как вам дверь? Богдан, как тебе дверь?
Что закрыть и что сделать? Не, ну вот этот лупа. И там закрыть. Но мне очень дверь нравится. И вот это улыбается. Как-то будет еще. Да как? Вон, приход, давай. Прям так плавненько, нежненько. А, вот что я хотела показать. Моющие средства. Прям смотрите. Оп, оп. Сейчас. Так нам ее долго сегодня одну дверь устанавливали. Прям вообще. Какой час? Очень долго. Слушай, открываешь на вес. Стой. Вот так. Папа, мне спасибо. Пальцы Ксюши. Открыть и открываем. Кстати, здесь написано, что Сейчас быстрее. Вот здесь будет стоять стиральная машинка. Сейчас будем пищевой пленкой обтягивать дверь, чтобы она не мазалась. И я. 3 кота. Все будут, да, мам? 3 кота. Ну вот не знаю, занесла я сюда Мам, я вот так чистящий порошок. Сейчас ценник уберу. здесь еще. На всякий случай может пригодиться мне. Щетку. Потом полотенце. Прям такое нежное, мягкое-мягкое. 2 штуки. И вот такие полотенчики. Так что завтра все буду отмывать здесь. Мам, смотри. Угу. Ну и моющие средства для пола. 2 штуки. А, ну и вот еще для унитаза. Сюда его поставим. Знаете, что еще сюда не взяли? Ёршик. Ну а что, красиво с этой точки на дверь смотреть. Смотри, Ой, Угу. скажу, это волна больше или... все, выходи. А ты вот, светлая дверь. Он без стикеров. Да,
вместе будем обматывать? Да, вот сейчас обматываете дверь. Ну, мы вместе. Ксюш, Ты сами, надо я... обматывать осторожно. Ну, так. Очень долго нам с ней устанавливали. Где-то они приехали. 3 часа. Слушай, дашь мне сказать, а? Ну, уже столько видео резать, я ничего сказать не могу. Везде и всюду. Итак, Где-то они приехали, наверное, во сколько? Около 12, да, Андрей? Андрей. Где-то они около 12 приехали и около 6 вечера уехали. Ксюш, стой. Это, допустим, ну, часов 5, наверное, 5,5 часов приблизительно они устанавливали вот сюда дверь. Прям очень долго. Стреляй. Она снимается, ну, снимается. Ты зачем так делаешь? Ладно, сейчас они замотают дверь, и я включусь. Ну все, замотали. Снимите скат. Батареи когда будешь вешать? Завтра. Бюро. Чудо дверь. Пап, Я 4 градуса. пап. Смотри, кто у меня. Ну и все, пускай. Очень красиво с окна смотрится у нас. Черемуха белая. Так что нам осталось сюда, значит, повешать батареи, натяжной потолок, покрасить люк и покрасить в той маленькой комнатке. Короче, где у нас коммуникации. Да, у нас сейчас дождя пока нету. Вчера дождь был, позавчера, позавчера. Короче, всю неделю дождь. Да почему ж ты со мной споришь-то, Ксюш? Всего себе. Да, все себе. А небо сейчас светлое. Куда? Она сейчас по жопе получится. Так что вот так. Дети слушаются. В бассейне покупались, наверное, сколько? Дня? 2, 3. Ну, 2 точно. И все, и холодильник. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. Пишите комментарии. Да, всем пока-пока. Ну, дверь прям вообще. Я просто от нее тащусь. Слушай, смотри, а что-то я... Надо этот же будет, Андрей, купить. А то ручкой-то. Да? Как наши дети носятся, так это... Все надо прикручивать как на железо. Блин! Всем пока-пока. Пока-пока-пока-пока. Я пришла. Пока.